независимо от наших дел, независимо от наших даже, знаете, желаний, и Он захотел, Он нас позвал, Он нам дал покаяние, Он нам дал жизнь вечную, дал нам оправдание. И Он также нас и осветил для себя, да, сделав нас своими, выделив нас. И, и дает нам свидетельствовать по сегодняшний день, что мы люди особенные, и на нас не все распространяется, то, что распространяется на людей этого мира. Я думаю, каждый имеет такое свидетельство в своей жизни. И так совпало, знаете, я всю неделю размышлял над этим, над этими двумя терминами, праведность, вера. Там есть у меня друг тоже во Христе, и тоже мы с ним, так случилось тоже на протяжении недели, когда общались, эти вопросы, они поднимались. Мы многократно говорили о том, что Праведность это дар, который мы имеем в Господе нашем Иисусе Христе. Если мы в Него веруем, о то том, что Он умер за нас, воскрес для нас, и мы, будучи принимая водное крещение, погружались также в Его смерть и, вставая из воды, поднимались в Его жизнь. Да, и о том, что мы теперь праведны в Нем, о том, что у нас правильное положение перед Богом, потому что Бог нас видит и принимает в Сыне Своем Господе Иисусе Христе. И такой же звучал же момент, что же тогда теперь делать? Есть такой вот момент, есть вера, есть дела. Да, мы знаем, что израильский народ, и они всегда у них был данный закон до прихода Иисуса Христа, и получилось так, что их акцент сместился, и не думаю, исполняя закон, через это они были праведны. И оттуда происходит момент дела. Делать что-то, перед Богом, дабы доказать, дабы показать, что да, человек вот он правильный. И даже это не, может, не обязательно кому-то, а самому себе. Этот момент он работает еще с момента греха падения, когда Адам, у него появился определенный страх, он уже думал, что он сделал перед Богом плохое, нарушил его заповедь, решил спрятаться, где-то поймал мысль от кого-то о том, что Бог злой, придет, будет наказывать, поэтому ему нужно прятаться и не вылазить. И оно Преследует. И есть такое местописание, как послание Якова, которое мы часто в наших собраниях, в наших служениях, мы его читаем, и там первая, это первая глава, вторая, третья, где апостол, он свое послание направляет 12 коленов. да, это, это, насколько я понимаю, это у верующих из иудеев, из евреев, людям, и первый момент у него идет о том, что об искушении, о вере, об э, праведности, как что праведность доказывается через дела. И хотел бы зачитать это местописание. Почему он обращается к ним? Потому что я понимаю, что вот это вот, знаете, э, или заклепка, или твердыня, как говорится, у евреев очень было глубоко. И перейти момент от исполнения закона и принятие праведности через исполнение заповедей или же просто перейти в момент веры было сложнее всего. Мы видим эту проблему, с которой боролся Павел, когда он, да, был такой момент веры в Иисуса Христа плюс исполнение закона. Это то, в чем пребывали многие братья, даже из апостолов, которые веровали. Они продолжали чтить еврейские традиции, ходить в храм, еще определенные обряды выполнять. Но Павел проповедовал знаете, противоположные вещи. Он говорил, что для спасения, оправдания, правильности лишь нужно только одно, это веровать в Господа Иисуса Христа. Вот и в Якова мы можем посмотреть в вот такой момент, что я раньше для себя, знаете, его не, до, не всегда понимал, это послание, думаю, ну, как оно звучит, как бы не по-евангельски. Но если не спешите разобраться, как он говорил и о чем он оставлял то как раз и становится понятно о том, что он тоже помогал людям того времени, которые вот, да, пережили встречу с Господом, и теперь им нужно жить, как-то перестраиваться по-другому, принимать, что в Иисусе Христе спасение, в Иисусе Христе оправдание, в Иисусе Христе праведность. И когда мы читаем и звучим про дела, то часто вот это местописание многие проповедники, они, знаете, как-то контекст урезают. И проповедь о том, что, имея служение, имея добрые дела, тем самым мы выказываем свою веру, потому что у нас есть вера, и то, что мы верим ну, в Бога. Да, вот это вот есть подтверждение.